Карты не врут, звезды не лгут. О, королевская дочь, беду навлечешь на дом, где живешь. О, королевская дочь, юность придет и покой унесет. Злая судьба тебя ждет! Зачем выдумывать? Я сама ушла. Ушла? Уф! А зачем? Нет, ну ты мне скажи, зачем? Тебя что, выгоняли? Я тебе 100 раз... Да хоть 1000! Все это вздор и болтовня глупой гадалки! Уф! Пойдем. Скоро будет совсем темно. Уф! Пойдем! Ну домой! Слышишь, Регина? Пошли домой! Ну почему я должен страдать? Никто тебя не заставляет. Пожалуйста. Возвращайся, если хочешь. Один? По неосвещенной дороге с моими нервами? Бесчувственная. Ты прекрасно знаешь, как я боюсь темноты. Маркус, Маркус, я ведь могу рассердиться. Ну разве можно быть таким нытиком? Нытик? Лишь бы обидеть. Это, между прочим, признак породы, если хочешь знать. Молчи. Стало быть, завтра. Так, что ли? Заметано. Да встречай как следует. Сама пожалует. И если что, головой ответишь. Что вы, что вы? Я из дома не ногой. Остаток верни. Как-никак золото. Какой остаток? Еле хватило. Тютелька в тютельку. Хоть весь дом обыщите. Ничего нет. Ладно, ладно. Сама разберется. Прощай. Пойдем. Куда? Туда. Попросимся переночевать. В разбойничье логово? Безумные! Ты что, не слышала, о чем они говорили? Головой ответишь. Чистое золото. Все. Надоело мне с тобой спорить. Боишься? Пожалуйста, ночуй на дороге. Регина! Регина, ты где? Регина, не бросай меня! Главное дело, остаток вернешь. Сейчас. Небось, не для того выгадывала. И ничего. Прилично урвала. Натуральная золотая парча. А золото?
Оно везде смотрится. Хочешь пиджак по шее? Хочешь табурета в тени? Кто это? Зашилась, не успела братана спрятать. Открываю. А кто это? Мы ищем ночлега. Пожалуйста, пустите нас. Еще чего? У меня не постоялый двор. Будь понастойчивей, что ты как бедная родственница. Пожалуйста. Пигалица какая-то, а с ней собака. Здоровая псина. Значит так, беру тряпку и к братану. Они платье постерегут. Ладно, заходите, я сегодня добрая. Как у вас уютно. Вы портниха, правда? Откуда ты знаешь? Нет, мы ничего не знаем. Мы... Какая красота. А для кого это? Много будешь знать, скоро состаришься. Ладно, некогда мне с вами болтать. А куда вы? Братишка у меня прихворнул. Пойду проведаю. А вы смотрите, ничего не трогайте. Утром приду, проверю. Вот видишь, а ты говорил, разбойничье логово, трусишка. Лучше бы разбойничье логово попали, сразу бы отмучились. А тут спать на полу с моей бессонницей. Да, королевство. И у тебя были не хуже. Маркус. Ведь нам повезло. А вдруг портнихе нужна помощница? А что, я шить не научусь? Научусь. И все потихоньку уладится. Правда, мам? Вы разойдитесь, рукава оторвитесь, юбка распорись, растерись, разорвись, засорю дорогу к твоему порогу. Гадалка сказала правду. Я приношу несчастье. А ты не верил. Никогда не поверю. Какие несчастья? Как будто бы ты не понимаешь. А платье? Испорченное платье. Это что, счастье? Какая же ты наивная. Конечно, платье рассыплется, если шить его гнилыми нитками. Ты думаешь? Тут и думать нечего. У меня нюх на прохвостов. И потом, кто мог разодрать это платье? Тот и оно. Кроме нас в доме никого не было. Можешь не сомневаться, я не спал ни секунды. Голова раскалывается к дождю. Слышишь, Регина, если я промокну, у меня обязательно будет насморк. Ну хорошо, давай хоть к этому кузнецу попросимся. Нет. А вдруг опять что-нибудь случится? Лучше ты один. Ничего не случится. Здесь вся крепкая, кованая. Идем.
красне дороги, лужи, ритвини, сущий кошмар. Ну, мадам, придворный лекарь сказал, что мы еще полезны пешей прогулки. Ах, оставьте, ваше величество, бедность вообще очень полезна для здоровья. Ну, ничего, ничего, ничего. Ничего. Вот вы женитесь, и наше захолустье преобразится. Однако хозяин не торопится оказать нам радушный прием. Может, мы приехали слишком рано? Ну, конечно! Король и его свита уже как 2 часа на ногах, а портные спят. Прекрасно! Такое только у нас бывает. Стучите. Я? Ну не я же. Вы мужчина. Вы король. А я всего лишь штат-секретарша. И все практически на мне. Ну? Громче, громче. Что вы скребетесь, как мышь? Голубчик, просыпайся. Любезный, просыпайся. Все, распустились до предела. Сейчас еще окажется, что платье не готово. Но ведь он обещал. Обещал. Боже, какие у вас детские представления о народе. Народ понимает только один язык. Язык силы. Пусто. Как вам это нравится? Пусто. Разбойничье логово! Бандит! Мадам! Что с вами? Мадам! Ну как? Как вам нравится эта новая мода? Прекрасный свадебный подарок! Наша невеста будет в полном восторге! Так значит, из дома ушла. А зачем? Дело в том, что я узнала, мне предсказала гадалка, что... Она узнала, что на улице хорошая погода. Ну так вот, мы вышли погулять и немного заблудились. Не болтай лишнего, ты что хочешь, под дождем мокнуть? Ой, как у вас уютно. Это вы все сами оборудовали? А кто же? Я всю свою жизнь сам себе оборудовал. Вот этими вот руками. Начинал с нуля, а теперь на все королевство гремлю. И за его пределами. Хорошо, когда у человека счастливая судьба. Чего? При чем тут судьба? Я сам себе дорогу прокладывал. Шел напролом, стену лбом прошибал. А если кто поперек становился... Я из него подкову гнул. Понятно? Как думаете, легко было такой заказ получить? А ну, колеса прочь из-под носа! Живей крутитесь, на все 4 стороны катитесь! Стой! Где? Там, во дворе какой-то шум. Дождь шумит. Ишь, какая пугливая. Не дергайся, что ты как на иголку? Так про какой заказ мы говорили? А, про карету. Видели, там во дворе сам король не поедет за невестой. Знаете, сколько охотников было на такую хлебную работенку? Но я их всех... Ясно. А ты говоришь, судьба. Нет, судьба тут ни при чем. Каждый сам кузнец своего счастья. Железный закон. Нет! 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 Ни в один дом я больше не войду. Ну подожди! Послушай! Не хочу я ничего слушать!
стоит мне куда-то прийти, и сразу случается беда. Все наши беды только лишь от одного. Нечего было из дома уходить. Не смей говорить мне о возвращении. Будто мне легко. Будто я не хочу вернуться. Но я не могу своим близким приносить зло. Противная гадалка. Не встретил ты ее, жили бы мы спокойно. Все ее предсказания сбываются. Подумай, случайное совпадение. Ах, Маркус, когда совпадений слишком много, они уже не случайны. У меня действительно злая судьба. Регина, ты что? Ты же никогда не плачешь. Хорошо, я больше не буду говорить тебе о возвращении. Нет, Маркус, если у человека злая судьба, он должен жить один в лесу, чтобы никто из-за него не страдал. Ну вот что, хочешь узнать правду? Тогда перестань плакать. Нас кто-то преследует. Не может быть. А откуда ты знаешь? И у портного, и у кузнеца чем-то очень странно пахло. Я не хотел тебе говорить. Такой породистой собаке, как мне, унизительно быть ищейкой. Но ради себя я готов. Идем. Куда? На поиски злодея и завистника, который отравляет нам жизнь. Вперед!